День уважаемые посетители интернет-магазина Душком Я. Сегодня мы снимаем видеообзор про душевой бокс Атлантис АКЛ 50 п Данный душевой бокс выполнен в размерах 90 на 90, высота 215. Сам поддон у нас, как вы видите, высокий. Высота поддона 39 см, с бортиком получается у нас 46 см, глубина 32 см. В поддон в комплектацию входит также сама сифон системы клик Под поддоном у нас идет металлический каркас на регулируемых ножках. Плюс еще поддон усилен листом ОСБ. То есть сам поддон выдерживает нагрузку больше чем 350 кг. Так же само, как видно это на видеоролике, в поддоне есть сиденье литое на которой можно присесть и принять гидромассаж. Гидромассаж в этом боксе состоит из шести форсунок. Помимо гидромассажа в этом боксе есть ручной душ. Так же само он идет на три режима и тоже массажный. Помимо ручного душа есть тропический душ. И есть непосредственно полочка для всех аксессуаров, там шампунь, мула, то что вам необходимо. Смеситель есть, который регулирует холодную и горячую воду, ну и непосредственно приключение режимов, гидромассаж, ручной, тропический душ. В этом боксе присутствует электроника. С помощью пульта мы можем включить свет, вытяжку, непосредственно включить радио, настроить свою любимую волну и настроить тот звук, который будет подходить для вас. Этот бокс выполнен э, с каленого стекла черного цвета. Как вы видите, задняя стенка не просвечивается. Передняя стенка получается тонированная. В данном душевом боксе э, используется раздвижная система, то есть двери раздвижные. И она идут на роликах. Ролики очень качественные. Сверху двойные ролики, снизу двойные ролики на защелках. В крайнем случае, если понадобится даже промыть там в труднодоступные места, это возможно совершить с помощью такой системы. А, так же самое, это душевой бокс, как вы видите, в черном цвете, он выполняется в белом цвете. Но, к сожалению, в белом цвете на данный момент у нас на линии нету. Но мы можем показать, как он выглядит. На похожей модели, которая называется Atlantis AKL 50 pt То есть, вот, если вы определитесь, захотите белый цвет, то будет белый цвет. Задняя стенка непрозрачная, белая, молочная. И передняя матовая, каплевидная. То есть, с этой стороны оно шуршавое, а изнутри оно гладкое. Поэтому, если у вас вдруг возникнут какие-то еще дополнительные вопросы, вы всегда можете в телефонном режиме, написать нам на почту. Мы максимально быстро постараемся ответить на те вопросы, которые не были озвучены в этом видеоролике. Ну и, как говорится, до новых встреч. Покупайте лучших. Будьте с душком Я. До свидания. До новых встреч.